Всем привет! Сегодня я хочу с вами поделиться, как украсить вот такой вот красивый торт в виде свинки. Торт я уже собрала, все размеры смотрите в описании под видео. Украшать торт я буду насадкой средняя звездочка. По всему торту я буду делать вот такие завитки, отсаживаю крем и вращаю по кругу. И так делаю по всему тортику. Сейчас той же самой насадкой я буду делать ушки у свинки. Просто вот выдавливаю крем такими полосками в виде треугольника. С обратной стороны я отсажу немного крема, чтобы уши не упали. Так оно будет держаться и точно не упадет. Сейчас буду делать свинке пятачок. Выдавливаю крем овальной формы в несколько слоев. И потом его просто с помощью насадки начинаю выравнивать, разглаживать. Сейчас просто насадкой делаю такие ямочки. Убираю немножко крема с помощью насадки.
Сейчас буду делать копытца. Просто полукругом отсаживаю крем в несколько слоев, чтобы они были объемные. С другой стороны смотрю, чтобы копытца были приблизительно на одинаковом расстоянии друг от друга. Сейчас буду делать свинке хвостик. Просто выдавливаю крем и оттягиваю в сторону. Насадкой большая звездочка белым кремом буду делать свинке бантик. Выдавливаю немного крема, это у меня будет серединка. И с одной стороны выдавливаю крем, оттягиваю и немножко еще выдавливаю крема побольше. И также вот еще немножко добавляю крема сверху. С левой стороны делаю то же самое. Черным кремом я просто обрезала край кондитерского мешка, рисую глазки свинки и добавляю еще несколько ресничек. Этим же кремом оформляю копытца. Насадкой травка зеленым кремом хочу отсадить немного травки вокруг свинки. Я просто выдавливаю крем и оттягиваю его в сторону. Thank you.
насадкой большая широкая звездочка, я буду отсаживать цветы. Выдавливаю крем и поворачиваю руку в сторону. И вот такие цветочки получаются. Я их буду делать с красного и желтого цвета. Для украшения на бант добавлю 3 бусины. А в середину цветочков я добавила вот такие золотистые бусины. Вот такая вот замечательная свинка у меня получилась. И как символ наступающего Нового года, пусть она принесет вам в Новом году только счастье. Спасибо, что были со мной. Всем пока-пока.